Собственно, Эйфелевая башня вид снизу. Она сейчас вся подсвечена, уже хорошо стемнело. No, thank you. А, тут ходит дофига всяких чуваков, которые звенят всякой хренью. Особенно их при выходе очень много. Не знаю, вот можно посмотреть. Очень похоже на гигантские связки ключей, на которых висят маленькие... No, no, thank you very much, no. А, на которых висят маленькие всякие, а, как называется-то, Леха? Хренотеньки. нет, не хренотеньки. Ну, в принципе, это можно назвать так, потому что это какое-то полное говно, продают за какие-то дичайшие деньги, ну, как везде, наверное, в туристических местах. Вот. А вот она сама. Вот видно. А, вот самый ближайший этаж, где вот эта светящаяся полоска вокруг, это, собственно, там, где был хоток, где мы были только что. Маши всем. Ага, молодец. Вот. А вот там вот, которая дальше, которую вот вы видите прямо-прямо прямо вот сверху, это, собственно, второй этаж, где мы были изначально, где я не снимала, к видео, но оттуда будут фотки. И вот дальше еще, там уже отдельные лифты, которые поднимаются наверх, на самый-самый верх, типа третий этаж и так далее. Ну, в общем, там был закрыт, как я уже говорила. Ну, вообще прикольная, конечно, штука. Да.